Доброе утро, дорогие сумчане. 14 октября у нас, город Сумы. Я нахожусь под мостом Горького. Уже 3 месяца проводится капитальный ремонт этого объекта. Вот, под правым ребром я, если посмотреть на улицу Горького, я Дворниченко Владимир, YouTube канал ЖКХ. Провожу съемки, да, для того, чтобы убедиться, как проводят капитальный ремонт таких объектов в городе Сумы. Значит, это у нас консоль, на которой держится, по сути, весь объект, да. Здесь вот, к примеру, решили вообще не переливать ее, то есть не ремонтировать бетон. Тут не могу сказать, может, она и не была разрушена, но на нее нанесен вот такой вот состав. Здесь более он однородный, крепче держится. Рядом все конструкции обработаны уже вот таким составом, который более мягкий, и он сыпется. Сыпется не сильно, но напоминает максимум цементную штукатурку, и то хуже. Как бы где-то цементная штукатурка. То есть вот здесь вот на полимер состав не похоже. Это немного похоже на состав с полимерами. Вот, очень интересный вопрос, что же здесь нанесено. Это основание, фундамент моста. Вот, как видите, верх моста тоже для чего-то прошпаклевали. Что они пытались сделать? Над нами монолитобетонная конструкция, единая плита, которая была здесь на месте изготовлена на вот таких двух несущих конструкциях металлических. Вот, с этой стороны консоль пытались заливать бетоном. Опалубки я показывал в предыдущих видео. Они были совершенно некачественные и с нарушением норм сделаны. То есть вот так вот получился вот такой кусок бетона возле конструкции. Я вам показываю, как у них получилось залить, да. Вот, а опалубку разобрали и быстренько замазали дефекты. То есть сами посмотрите, вот намазка, а вот опалубка была, а вот старый бетон. То есть здесь она вообще не наливалась. То же самое, вон старый бетон, там видны дефекты. Вот видите, вон яма, туда ничего не залез, то есть это просто замажут. То есть опалубка в этом месте, она как бы не пригодилась, а просто была бесполезна. Вот. Напомню еще и покажу состояние температурного шва или компенсационного шва моста перед фундаментом. Вот он идет. Вот, как видите, со стороны более целых конструкций пытаются двигаться, закрывать все шпаклевкой. Четко видно, что в местах, вот где шпатлевка заканчивается, бетон абсолютно разрушен. То есть пытаются зашпатлевать все, что мелкие трещины и все пытаются просто зашпатлевать, а реально под ними разрушенный слой бетона. Говорить уже об этом ничего не хочу. Монолитобетон так не ремонтируется, и армированный монолитобетон. Покажу из новых приколов. То есть все мы помним ребро. Вот такое ребро у нас, да. Все вы помните дефекты, которые я показывал. Я извиняюсь, довольно сложно снимать. Все вы помните дефекты, которые я показывал. Сейчас я попытаюсь с другой стороны показать. Отошел полностью слой бетона от конструкции. Этот слой бетона пытаются не удалять. Вот я вам еще раз сфокусирую, да. Вот отошел полностью бетон. Его пытаются не удалять, а пытаются набить туда клинышки арматуры. То есть это вот, секунду, вот оно. Видите, тут просвет вообще, свет идет насквозь через бетон. Отошел полностью лента с арматурой, отошла, но ее никто не разбивает, не демонтирует, а вбивают, как видите, арматуру. Вот, а я вам сейчас покажу, для чего вбивают. Они просто разрушенный бетон поверху пытаются облить такой, знаете,
тоненькой стяжечкой. Вот смотрите, там такой же вариант. Вот. Там уже приготовлена арматура, то есть они пытаются просто вот этот разрушенный бетон обвязать. То есть, знаете, а вот это уже цинизм, потому что здесь того бетона нового надо чуть-чуть, да, почему не залить новый? Нет, они пытаются прям вот это все разрушенное, да, оставить нам. Облить вокруг, то есть, видите, вот уже арматура поверху приготовлена. То есть это обшивают, и вот это все развалившееся просто занесут нам, так сказать, в подарок. Вот так это называют, такой подарок сумчанам. Честно, да, ту сторону хотя бы чистили, здесь уже приближается к цинизму. Еще немного покажу саму консоль. Вот состояние консоли, да, разрушение бетона, смотрите какие, смотрите, где уже шпатлевка, то есть где они уже подгоняют и считают, что можно заливать. А как видите, над ними стоит опора освещения моста, держится она на вот таких вот, сейчас секунду, на сип-кабелях освещения, вот. Ну, а как арматура моста, можете посмотреть, она сгнившая. А вот этот кусок, собственно говоря, ну, мне кажется, что начинается гонка работ, поэтому ускоряют тут заливку этих кусков. Инженеры, ну, у кого есть совесть, да, делайте выводы, смотрите, я не знаю, если вам не жалко, вы не боитесь какой-то там расправы в вашей профессиональной деятельности, комментируйте, говорите. Стесняетесь говорить, намекайте. То есть, как бы, в принципе, поймите, именно так и делаются объекты, именно поэтому и падают мосты. Вы основную часть времени просто молчите, вот, в результате люди получают разрушенные объекты. Вот, в подтверждение своих слов, ну, сейчас извиняюсь, тут же селфи-палка и все это не так удобно. Я не суперблогер для этого всего. В подтверждение я показываю, что и это ребро моста разрушено. Да, то есть бетон разрушен, его надо удалять. Удалять они его не удаляют. Вот. Продолжим по верху моста. Как видите, укладка ведется уже плит. Сбоку ребра старого налили такой бетонный бруствер, да. Собственно говоря, бруствер со старым ребром никак не связан. Вот, и соответственно это все начнет конструкция в ходе эксплуатации расслаиваться, да. То есть вопрос был вот это ребро восстановить, монолитобетон. Напомню, что в общем проект называется капитальный ремонт в скобочках реставрация. Вот. Как по мне, то реставрация была вписана для того, чтобы на объекте можно было использовать восстановительные реставрационные смеси для бетона. Из веселых приколов покажу вам вот этот кусок, где поверху монолитобетона, уже существующего, созданного, они его не так давно залили, льется вот такой вот 8-сантиметровый, там где-то и 6, да, сантиметров, просто еще слой бетона такой выравнивающий, но он без арматуры, без ничего. Это просто, чтобы потом вам не рассказывали, что все это единые конструкции и так далее. Далее, из удручающего. Смотрите, то же самое. Вот ребро. Вот состояние ребра. Там дальше бетон относительно крепкий. Здесь смотрим, вот что делают. Вот бетон. На него просто сверху наляпывают смесь. Может, смесь и супер крепкая, да? Но, как видите, это штукатурным способом наносится. То есть просто наносят такие набрасывания, называется. У меня бабушка была штукатуром. Кстати, бабушка отстраивала Луганск. Вот.
в молодежных бригадах. Ей на то время было 17 лет. Вот. Смотрите, как бы вот что делается. То есть ни о какой арматуре, точнее, ни о каком монолитобетоне в этом месте речи быть не может. Вбиты в старый бетон арматурные пруты. Арматура быстрее всего 14, я думаю, где-то так, да. Вот, ну, может, 12, не буду я спорить, явно не 16. Вот. Вбитые пруты, сделано металлическое ребро, и на него набрасывают вот такую вот смесь. Вот она уже высыхает, ну, трогать я ее не буду, она еще мягкая, кстати, вот, смотрите. Кто скажет, что я нарушил единость конструкции моста. Вот, значит, на нашей консоли многострадальной сделана опалубка. Сейчас я вам покажу, может кто-то не в курсе. Здесь вот как с той стороны я показал, видите, где деревянная коробка. Здесь сделана опалубка, опять же подмазаны дефекты в эту сторону. Все, в общем, мост, который шпатлевали. Да, то есть, ну вот смотрите, вот можно увидеть, как слоя наносятся. То есть внутрь, я думаю, все-таки додумались залить бетон. Вот. Какая там была проблема, то же самое под опорой. Арматура новая не добавлялась. Опора стояла на площадке, которая просела. И, собственно говоря, ну, как видите, правая часть консоли разрушилась и рассыпался бетон. Вот вам тоже, вот вам шпатлевание, ой, точнее наброска раствора, а вот вам снизу, так сказать, как выглядит сама опалубка. Примерно так на сегодня, ну, верх моста, как бы, ну, давайте я вам покажу еще верх моста. Вот такого вида работы. Ну, сами понимаете, какая опора стоит. В общем, ну, говорить об этом уже 351 раз бесполезно. В итоге, кто виноват и что делать, да? Обследование моста, экспертизу делал Харьковский автодорожный институт. Вот. Он национальный, кажется, ну, бог с ним. В результате этого всего обследования пришлось в проект вносить изменения еще, то есть не все увидели, не все поняли. Ну и, собственно говоря, в результате этого всего обследования появился вот такой вот загадочный проект капитального ремонта-реставрации. Да? Ну, как видите, реставрация попахивает с умом теперь непонятно какого качества объектом в результате. Да? Вот. Можно легко понять, откуда взялись проблемы, да, то есть это еще на уровне того же проектирования, да, на уровне той же экспертизы возникли проблемы. В результате ремонт моста затянулся. В результате, к примеру, вот эти тонкие ребра пытаются не разрушать, а вот как-то обляпывать, прикреплять, подтягивать. Ну, сами понимаете, это ж брало, мазало, лепило, еще раз вспомним народную мудрость, да. Вот, консоли моста, как видите, вот эти тротуарные части, они нависают над, ну, в воздухе висят, и, соответственно, это нагруженная арматура, плюс на них еще теперь залиты брустверы для дорожного покрытия, да, для тротуарных плит. Вот, в результате это перегруженный участок моста. Вот, и, соответственно, дополнительные нагрузки, дополнительные деформации будут консолей. Примерно так выглядит правое и левое ребро моста. Средняя часть моста пока представляет себя отдельные плиты бетона, да. Вроде бы должны залить еще один слой бетона, по нему уложить гидроизоляцию. Вот, и после гидроизоляции должны еще уложить один слой бетона и потом асфальт. Будем смотреть, ждать, фиксировать. Посмотрим, что получится в результате вот этих вот тяжелейших родов по этому мосту. Всем хорошего дня. Всех
Защитников України поздравляю з Днем захисника України. Слава Україні! Героям слава! Всем украинцам могу сказать только одно. Для того, чтобы Сумы оставался прекрасным городом, областным центром и не превращался в занедбанность, каждый должен на своем месте делать все, что может. Контролировать жизнедеятельность страны, да, жизнедеятельность Украины, это, в принципе, наш гражданский обовязок, гражданский долг. Поэтому старайтесь кто как может, помогайте Украине кто как может, и в результате мы сможем создать независимую, красивую, богатую страну. Всем хорошего дня, отдыхайте, радуйтесь, подписывайтесь на наш канал, комментируйте, мы делаем это все для вас.